Ну, в общем, мы хотим сейчас приступить уже к разбору колеса. И есть одна версия, что почему оно не крутится. Возможно, там заклинили колодки. И надо немножко сдать назад, нажать на тормоза, потом вперед, и так немножко покататься. Возможно, их расклинит. Просто мы проверим эту идею. А потом, конечно, естественно, будем разбирать колесо. Поставили мы на домкрат уже в этом месте более удачном. И колесо уже на весу, но оно вообще не крутится. По-моему, оно и крутится еще хуже, чем вчера. Я только что пробовала его крутить. Я вообще не могу его крутить. Вообще. Оно просто заклинено. Причем, посмотрите, ручник внизу. Вот, ручник внизу. Что? Он то крутится, то нет. А, назад крутится. Вот, О. сейчас заклинил. И опять заклинило, да? Потому что он... Вообще я не могу крутить. Только вот с этим упором крутится туго. Вот дальше вообще не крутится. Ну, в общем, сейчас будем пытаться снимать его. Смотрите, здесь старый ключ идет в комплекте и очень большой шат. Мы ищем какую-то пластинку, чтобы вставить и уменьшить шат. Пока дела идут очень плохо. Мы даже не смогли открутить ни одного болта. Это просто жесть. Я расстраиваюсь. В общем, у меня ничего не получается. Все, что мы смогли сделать, это снять колесо. А это все оно такое закипевшее. И все друзья мои куда-то испарились. Это вообще жесть. Кого не спрашиваю, что теперь дальше делать, все куда-то исчезли. Что делать, не знаю. Так, у меня ничего не получилось. Я стучала, колотила, и тут местные, видимо, услышали и решили мне помочь. Вот этот мужчина, он взял всякие инструменты, свой домкрат. Вот у него такой вот. И сейчас он колотил, стучал, все облил ВДшкой. И пошел за болтами, вот, чтобы сюда их вкручивать, потому что все-таки не снимается. Но он хотя бы у него... Ага, нет, все равно не двигается. Заблокирован вообще жестко. Да, вот, пошел, да, хоть чуть-чуть стал крутиться. Но все равно, вот, видишь, уже все, опять застрял. Так, ждем его, он пошел болты искать. Очередной ангел подоспел к нам на выручку, когда все друзья отказались. Хорошо, как светит мобильный. А я тут зачем свечу? Свети, свети. Давай. Ну, те вообще были слизаны до нуля. А эти хоть и есть, но все равно Да сказал, не, что надо негодные, менять. Негодные? конечно. А ты те видел? У меня лежат Ну, еще с того колеса, там вообще стертые Да, под они ноль. должны уже быть стерты, потому что по времени они ж- Мама. Ну, это в лучшем состоянии, чем то. Хотя он крышился, я дотронулась, там кусок отвалился. Вообще они должны 1100 почти, хоть не 90 были Ну, не знаю. задние коробки.
Мама, А. ты должна светить с другой стороны, чтобы тени не было. Да. Ну да. Я что сверху, то снизу свечу. Вот смотрите, какое здесь все грязное. Этот вообще полностью заблокированный цилиндр, его надо менять. Завтра, наверное, пойду я покупать новые, А как искать его какие-то менять? магазины. Он же цельный, В нет? общем, я не знаю, эти колодки. А вот тоже, смотрите, они все посыпанные. Ой, посыпанные. Вот, не знаю, видно вам на камеру. А вот тут оно Вот не посыпанные. И вот здесь вот все на колесе неровное. Да. Вот тут вот неровное, оно все подертое. Так, пошел наш ангел за жидкостью, чтобы почистить эту грязь. В общем, не знаю, чего как завтра будет. Новые колодки. Смотрите, как выглядят новые. Видите, какие они ровненькие. И золотые. Толстенькие. Ну, тут А, это мы- не золото? Да, платина. И вот как выглядит старая колодка. Сейчас. Вот, видите, кусок этого отвалился. Вот видно. Так, а вот это, ну это чуть лучше. А, вот смотрите, вообще трещины. Блин, трещины вам видно? Вот трещина. А тут вообще посыпанные. С трещинами. Короче, такие дела, блин. Как начала я стучать, уже я отчаялась. Отчаялась я и начала сама разбирать это колесо, и ничего у меня не получилось. Я стучала, инструментов нет. И, короче, ей на стук пришел ангел на помощь. И нашли такого монстра. Он мне напоминает с кинофильма «Трансформеры». Кажется, сейчас он так оживет и сложится в робота. Мы там, конечно, прошли еще несколько ретро-машин. Кожаный салон, конечно, плохо показывает. Ничего не видно. Но вообще новый кожаный салон. Новые колеса такие. Вообще бомба. Меркурий. Вообще супер. Очень холодная, зато вкусная. А вот почистили фонтанчик. Очень красиво. Сейчас отойду. Здесь телефон снимает очень маленький обзор. Конечно, надо переходить на широкоформатный, широкоугольный объектив.